Здорово, коллеги! Сегодня видео разговоров будет не очень много. Для тех, кто пишет мне, что слишком много разговариваешь, давай-ка побольше работы показывай. Ford Focus, третий рестайлинговый, по-моему, не знаю, 15-го года, короче. Значит, предыстория. Детские болезни Форда, почему-то, не знаю, никак они не излечатся. На вторую зиму он заметил, что у него здесь отлупилась краска с обоих сторон. Вторую сторону сейчас покажу. Еще, получается, третью и четвертую зиму он проездил уже так, и цинк еще, собственно говоря, держал, но в пятую зиму он уже понял, что входить в таком положении не стоит. Поэтому, поскольку он ко мне уже приехал по случаю, не было бы счастья, да несчастье помогло, что называется. Неудачно съездил отдохнуть на юг. Ну вот вроде там вопросы финансовые как-то разрешились. Поэтому чиним это. Ну и до кучи уже раз приехал, это дело решили тоже устранить. Ну и попробуем все это дело залокалить, чтобы тут сошлось по бамперу, потому что черт его знает, что там со цветом будет, непонятно. И как-нибудь вот так вот, наверное. Ну, можно было бы по ребрышку, но я думаю, что раз уже с бампером будем цвет сохранять, соответственно, вот так вот и сделать. Вот, собственно говоря, этого я вам дальше и покажу.
что вот так вот это смотрится на улице. Бампер пока не собираем, текстуру привезли от мотора 1.6, не подходит. Про что я еще, ребятки, забыл рассказать, вернее забыл показать, как это отстегивается. Когда я снял валик, здесь я размывочкой тоже прошел, чтобы не было следа от валика. А так, собственно говоря, все вы увидели сами. Успехов в работе, парни!